предыдущих публикациях мы выкладывали видеоролики по укладке плитки в санузлах, про запилы, про все остальное. Получили достаточное число лайков, отзывов, пояснений, упреков. Закончен монтаж дверей скрытого монтажа. Далее у нас облагораживание откосов, поклевка, покраска. На полах все у нас устелено. Это у нас знаменитый санузел, по которому было масса отзывов. И в данный момент занимаемся укладкой плитки на ступени. Четко, ровно, идеально. Заходить не буду по одной простой причине. Клей еще не встал. Закончили 3 пролета. Раз, два, три. Сейчас здесь у нас поворотная площадка. 4-й пролет. Далее санузлы. На днях начинаем натяжку потолков. Лайкайте, пишите отзывы, критикуйте, задавайте вопросы. Всем с удовольствием на все отвечу.